Это Марина. Она похудела на моих рекомендациях на 16 килограмм. А рядом ее сынок. У него прошел кашель, который мучил его 2 года, и ничего не помогало. А прошел он после антипаразитарной программы. Поэтому я вас всех приглашаю на бесплатную медицинскую онлайн-конференцию, которая состоится 30 июля в 15:00. И мы поговорим на тему паразитов и какое влияние они оказывают на наш организм, как связаны кожные заболевания, аллергические реакции, конечно же, наш иммунитет, женские заболевания с этими самыми паразитами. Не пропустите бесценную информацию, которую вы можете услышать абсолютно бесплатно. Пишите эфир, добавлю вас в закрытый чат.